Hello <laughs> 24 апреля в четверг епископ Махачкалинский и Грозненский Варлаам совершил архипасторский визит в Тарумский район, где в храмах святого апостола Андрея Первозванного в Тарумовке и святого Георгия Победоносца в Кочубее провел пасхальные богослужения. Святая церковь заповедует нам великую радость. Все службы проходят по пасхальному чину. Мы постоянно воспоминаем о воскресении Христа, прославляем Его за великие милости, которые Он излил на нас. Владыки Варлааму сослужили настоятели храмов церковного округа, а также секретарь Махачкалинской и Грозненской епархии и романах Иоанн. Поездки архиерея Варлама сопровождали певчий хора Кафедрального собора города Махачкалы. мы читаем Евангелие и становимся как бы участниками тех событий, которые происходили две с лишним тысячи лет тому назад, то видим, что не все люди веровали в то, что Христос на самом деле воскрес. И даже его ученики, некоторые сомневались, в частности апостол Фома сказал о том, что сам пока не увижу и не потрогаю раны Христа, не уверую в то, что Он воскрес. Кто-то не узнавал Его, или только после того, как Он преломил хлеб, в этом жесте, который Он впервые произвел на Тайной Вечере, они узнали Христа. Они узнали Христа и уверовали в Него, как Сына Божия и Спасителя мира. Совершая богослужение, архипастырь обратился к присутствующей пастве с приветственным словом: пожелал всем радости, душевное здравие, благоденствия, успехов в мирских делах. Обращаясь к прихожанам, владыка варлам пожелал всем спасительной веры, воскресения Христова и терпения на пути возделывания в своих душах христианских добродетелей. А в завершении богослужения архиерей возжег всем прихожанам свечи от благодатного огня, доставленного от Гроба Господня поздравил пасту Тарумского района с Пасхой Христовой и секретарь епархии иеромонах Иоанн, пожелав всем милости Божией, помощи ближним, добрых дел и праведной жизни. Олег Ремезов, Леся Прокопенко, Ольга Дрогина. Специально для выпуска новостей.